Постійної комісії з питань транспорту підприємництва, торгівлі та Порядок дивний. Перше про транспорту міста суми в разі Друге, про готовність системи оповіщення на надзвичайних ситуацій. Третє про ситуацію, яка склалась з рухом транспорту в районі центрального ринку міста. Четверте про порядок оформлення документів дозвільного характеру. П'яте про положення про особливості справляння єдиного податку. Шосте про звернення ПФ Луч, то в «Слав'яни» то в «Престиж». Сьоме про звернення студентського ректору СумДУ. І восьме про звернення КОП АТОВ щодо ініціювання розгляду на сесії Сумської міської ради. Питання погодження створення дощільного підприємства. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Дтримались проти СІЗА. У нас сьогодні присутній міський голова Мінає, Мінаєв Геннадій Михайлович. Геннадій Михайлович, з якого питання. Е, перше, про взаємодію транспорту міста Суми в разі надзвичайних ситуацій. На, на е, цій е, апаратній наряді, яка була в понеділок, розглядався, розглядалось питання про надзвичайні ситуації. Там було. Е, Начальникам управління освіти сказано, що в разі надзвичайних ситуацій тролейбуси будуть займатися вивезенням дітей, школярів, дітей з дитсадків. Но ми знаємо, що тролейбуси мають ограничення Да? І в случаї надзвичайних ситуацій не факт, що будуть електричність. И мы знаем, что у перевозчиков есть в договоре, прописано, что они в разе надзвичайных ситуаций должны принять участие в вывозе населения. И есть такое предложение, ну не предложение, а как бы наладить взаимодействие между управлением, вашим управлением и делом логистики и чтобы каждый перевозчик знал именно кого он должен вывозить и как он должен вывозить. Вот именно, насколько я понимаю, этот вопрос не прорабатывался. Так? Этот вопрос прорабатывался. У нас есть договора с перевозчиком по Копарскому и за района району, что при угрозе возникновения аварии на ВОХИБРО, я говорю, только о варке Поскольку говорить про эвакуацию и, скажем, время подачи транспорта при аварии, скажем, на масло с базе на честных сооружениях, это просто нереально. Дело в том, что, ну, говорить, скажем так, что маршрутчик, водитель должен остановить маршрутное такси, высадить пассажиров и прибыть в установленное место. Ну, это, в принципе, это нереально. Поэтому у нас есть договор между электротрансом и и ему уже неоднократно отрабатывает вопрос о подаче троллейбуса именно в детские сады, расположенные на, на Спуске в Химграде. Сейчас э, в этом месяце принят закон, при, закон принят кодекс цивильного захисту, который вводится 1 июля 2013 э, -го года. И э, готовится еще 200 подактов под актов, которые будут регулировать все эти вопросы. Ну а говорить о подаче по транспорта маршрутов, маршрутов, маршрутов такси, договора есть. В договорах есть, тут имеется в виду, что э, перевозчики не в курсе, как <с они <с должны <с это делать, э, куда они должны ехать. То есть, может быть, отработать эту систему, собраться с перевозчиками, закрепить определенные э, объекты за ними, то есть школы, там, детские сады. И я не думаю, что, вот вы сказали, там, э, водитель автобуса не остановится и не поедет. Если ему будет такое указание от руководства его предприятия, то черный поедет. поедет. Вот э, в электроавтотрансе, вот, э, не будем говорить о, о, о троллейбусах. Да? Вот, например, у них есть 18 автобусов. Надо вывозить. У нас есть барановка и басы. Троллейбус туда не поедет. Вот где мы наберем такое количество транспорта? Ну, я хотів комісії ну, щоб комісія рекомендувала відділу логістики і управління надзвичайних ситуацій звернутися до перевізників і відпрацювати можливість в разі надзвичайної ситуації ну, злагоджених як управління, так і пані, а що ви пропонуєте? У вас есть какие-то свои Валерий? Митилов, в отношении в отношении. Ситуация в том, что данные все ситуации они отрабатываются постоянно, полное взаимодействие с вышеуказанным управлением у нас есть. Я являюсь служеб, начальником службы эвакуации в городе, то есть транспортной службы. То есть в случае необходимости, значит между нами отработано полное взаимодействие в казинку куда что подать и как, получат незамедлительно. То есть нема э, повода, ну, повода для лицепроса? Нет, предложение провести учение – это хорошее предложение. Я его полностью поддерживаю. Я только за то, чтобы, ну, я думаю, мы никогда не против поучиться. То есть это вполне реально, вполне можно провести учение. Ну а почему бы? Троллейбусные принимает участие, почему бы не провести такие учения? То То есть, не если каждый перевозчик будет знать свой объект, будет иметь ответ, ну, что, ну, сразу при есть, до, должны быть какие-то от, отработанные действия, я думаю. При аварии на Кинкове, разрушении байстов склада, там емкость, скажем, одной, там 750 тонн, максимальная емкость 1000 тонн. Время подхода при наихудших условиях до, скажем, Аммиака, до Кимгородка 40 минут. Поэтому мы говорим сейчас о системе оповещения. Экстренный вывод людей как угодно. Но говорить о подаче маршрутки с Роменской, ну, это нереально. 40 минут по нашим согласен. Если сейчас система оповещения, связь водителя и диспетчерской, ну, занимает, ну, секунд 15. Сейчас телефон, связь. Даже если нет телефона, они все работают на одном маршруте. Выезжает э, машина, там аварийка, и она может всех собрать в кучу. Вообще проблем никакой не будет. Мы можем даже, можем даже отработать, в случае, если пропадает вся связь вообще, и отработать какие-то действия. 40 минут для нашего города это три раза его объехать. И, ну, в принципе... Тогда да, конечно, надо вести еще другом. Закрепить территорию. Да, закрепить а, территорию. Сейчас появились Все. Если ты да, там понимаешь, да, да, ну, можно канал. до Новкови воды якобы <свят> закрепить такие. Да, я, я просто, считаю, что продумать еще один вопрос. Уварить должен быть противогаз с коротким КД против Амяка, чтобы он смело мог въехать в зону. Это уже ваше. Вы должны обеспечить. Будете на дороге стоять и выдавать. Не дай бог такой ситуации вообще. Будем рекомендовать не придумал. управление я видел, да, закрепить объекты. За... А у водителя КП «Электротранс» есть? В сторону Химпрома, это самый длинный путь, как раз Они на базе лежат. Лежат? Десятка-два, к сожалению. Но это, наверное, еще не и... все... Да нет, почему? Ну, я думаю, можно так так же самое сделать и для частных перевозчиков там где-то если вы, Валерий Михайлович ответственный за эвакуацию где-то. 350 гривен они проделали с коробкой. ситуация, ситуации вообще дорогие да. все. Так, кто за такую, за такие решения рекомендует? Mm -hmm. Так, ну і друге, друге питання про готовність системи оповіщення на випадку надзвичайних ситуацій. Ну, це питання не наше, це питання Валерія Михайлович вже Ми, ну, Я буду рекомендувати комісії, щоб комісія рекомендувала провести навчання по, в разі надзвичайних ситуацій з перевізниками. І щоб була відпрацьована система оповіщення. релизный киев и выработать ну, я не знаю, там, блондин да, Олег так, отработаем. хочу добавить, что после рассмотрения вопроса на парадное у Михайловича 6 сирен установлены, 3 в работе единственная есть просьба помочь ну, как отделу восстановить систему сериалов 40 на гостинице Сумы там я хозяин кстати, найти не смог. Там соколь только принадлежит э, управлению майна администрации областной. Ну а там хозяев не имеет, это вот проблема. Если бы нам удалось реально, там и полностью перекрыли бы вот, город. Вот. Двойное перекрытие. Кто записчик управлению и видео план Д в разе ситуациях, ситуаций? Третє питання про ситуацію, яка склалась з рухом транспорту в районі центрального ринку. Ну, тут не зовсім формулювання трошки не така, тому і про торгівлю, і взагалі про ситуацію, яка є біля центрального ринку на дільниці від вулиці Засумської до Коперативної. Можна показати? Вот. Тут фотографии я про стоянки снимал. Вот. Если у нас сейчас парковаться на тротуар, то фактически дорога остается свободной. Между прочим, этот принцип сейчас применяется в Киеве в центре города и очень помог освободить центр города Киева. Можно дальше. Это только, наверное, вот так надо ставить. Ну, в принципе, можно отработать. Вот это торговля рыбой. Вот, если видите, продавец, продавец, который торгует рыбой, кормит собаку и тут же торгует рыбой. Торговля рыбы происходит за территорией рынка. Можно дальше? Вот это остановка, центральный рынок. Вот это мусор, он просто замерз. Вот я фотографировал две недели назад этот мусор. И вот фотографировал вчера. Он как лежал, так и лежит. Можно дальше. Ну, потом... Вот это сама остановка. Там вообще, ну, можно сказать, страх Господний. Давайте дальше. Вот это торговля. Тушь собачку так хорошо видно. Вот это автомобиль, это работник Огани хотел бы обратиться. Сейчас там будет фотография, как он торгует. Он вообще не уезжает. Вот он стоит на повороте, вот возле этого забора. Вообще не уезжает, постоянно стоит. Это как место торговли. Это Корницкий. Ну, я не знаю, Корницкий или... Вот это забор и тротуар возле этого забора, он уже полностью разрушен. Сюда выносят мусор. То есть ходить по нему вообще там невозможно. Вот дальше. Уже все, все, круг больше. Еще раз <свят> ну, наверное. Для одного. Да, одного. Это все. Не знаю, <свят> <Все, свят> я посылал больше, чем <свят> полтора. Мы можем выслухать представника рынка. Здесь у нас. Что-то торги были в что касается, там, просто стоял про торговли рыбой на этом участке. Да, эта территория закреплена за центральным рынком, согласно, согласно договору аренды, этот участок, значит, предпринимателям выделены эти места, и они торгуют на этом месте рыбой. Потому что на территории рынка торговать рыбой, ну, места нет. Поэтому это место контролируется санстанцией. часто бывают проверки, и вопросов там не возникает. Что касается уборки территории, да. что касается уборки территории, значит, именно вот это до остановки, до остановки, эта территория убирается рынком. Дальше, где начинается остановка, и там киоски и предприниматели, эти территории должны будут убирать предприниматели, которые их, не вот это киоски. Значит, на сегодняшний день парковка не принадлежит рынку. Это городская территория. Но рынок каждый день, кроме понедельника, убирает территорию, вот, то есть как бы мы убираем. На Останов, то есть, а остановка это, ну, это остановка да это остановка здесь предприниматель который тот на самой остановке и дальше. А парковка определена, а где вы убираете. Вот. Там не было фотографии что, э, по этому тротуару, который был сделан то ли забора, да, там деревянный. Там выносят апельсины, мусор весь так вот вот ставят прямо. Да, туда. Значит, там, Масса или, или милиция. То есть это же не наша абсолютно территория. Территория, которая Крым, каждый день убирается. Хотя, она практически не наша. мы убираем это однозначно, кроме понедельника. Но торговля рыбой это ваша? Да, это наша территория. Вы можете ее оградить? Это <Родить>. никогда не была это... территория рыбка Нет, это сам вот этот пятачок. Там стоит вот Черниговская палатка, Черниговская пиво написано. Это предприемство предпри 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 рынка, вот эта палатка, и вот этот кусочек до... Ну это ваша территория? Да, это наша территория. оградите ее? Оградите ее. Ну, она же ваша территория. Да, ну, оградить ну, там, ну, наверное, хорошо. Постройте там палатки, я знаю. Я буду выкладывать закладывать керемницу. Приведите в, в, в порядок. Территорию. Там, значит, <coughs> <вечер>, каждый она убирается. <къех> да. Ну да, вот так вы Там выходит. заезд, там есть ворота, там заезд, там оградить, они не Там вот во время торговли, это можно включать. А Там овощной рынок овощной. Ну вот так, вот не торгует рыбку. Вот там есть. Прямо. Можно проходит, зайди, задавайте. Я б хотів спитати, а скільки, якби ринку дати пив вистачило хватило, щоб ви торгували, чи ні? Не, можна ответить это, я на такий не вопрос не відповідаю. Тому що ви гребете землю, гребете все що можна, грешки. Ну, порядку там немає. Значить, ця територія определена нам несколько літньому. щоб ви торгували, Порядок там наводили. Але розкайте сказки тут. Що це за торговля рибою? Та не криці, залож. Та не що це таке, довели вони. Дурачка, тут включайте і всього. Це не наше, це не ваше. Тут ми селютку заворачували. Да, так как оно было, так оно сто лет еще и я, я. Забрать, ну, ярче, еще. Ярче будет. Ну якция, будет, ну нельзя ж так. Ну в центре города самый страшный участок именно здесь. Так это там фотографии еще нету. Значит, вот видно грузовой автомобиль, и там выстроено штук 6 грузовых автомобилей, они там ремонтируются, солярку заливают, в общем там бесплатное СТО. СТО да, там, все то все. надо, да, выгоняйте да, на, на машине. Потом чуть дальше, чуть дальше. И стань, выгоняйте сразу эти рубли на заплату. Стоят да, таких да, четыре да, да, заборчика желтых, переносных. Да. Прикрывается да. дорога, да? И э, вот у меня вопрос до да, муниципальной охраны. А? Нима. Кого? Муниципальной охраны? Значит, сейчас сколько там? Три тысячи штрафов. У меня вопрос. Что за заборчики? За Кто? Я, я вам сейчас расскажу. Ага. Парковка сейчас не наша, за исключением. Значит, там метров 50, квадратных 50 метров, нарисована желтой линией. Это парковка для рынка, предприятия. Там паркуются, значит, автомобили рынка. И Это ваша земля? Нет, не, ну, выделили, да, выделили не что мы, не граешь, а власть, мы нет, пользуемся. Нет, это 50 квадратов да. для автомобилей, рыбка и работников. Это не луговой? Не, не, не. С левой, заезжать, левой стороны от Как заезжать луговой. на луговую, на центральную, где шлагбам? С левой это стороны. Слева от шлагбама, и там стоят заборчики. Нет. А. Не. Да да не. нет, это же не не-не-не, да. не, как, как раз от вот рыбы, здесь, от вот рыбы 20 метров стоит шлагбаум, влево, влево. Там 50 квадратных метров еще я вам скажу, видите, вот знак стоит над остановкой, да? Это значит, я был инициатором, чтобы они нам поставили знак. Значит, вот это один знак поставили, и ревели она находится еще один знак. Это было года два-три назад. Мы просили помощь, окажите помощь, потому что невозможно справиться с этими автомобилями. Какое-то ну, первое время было все положительно, а сейчас под знаками стоят автомобили. И... Так автомобили стоят ваши, которые проезжают на рынок и выгружают лук, совершенно верно. ну как, не ваше. ну предприниматели, которые значит, работают там, выгружают значит, лук, мандарины, апельсины полностью, рыба, ну, все полностью, это же вы же контролируете их. Значит, вы запретите им, скажите, мы не будем тогда, будем разрывать с вами договора, ну так, ну значит, значит разрывать договор аренды на землю передавать вот этому предпринимателю или передавать коммунальным предприятиям и наводить там порядок и все. А на завтрашний, а на завтрашний день у меня предложение выйти, э, вот мусор лежит, значит предприниматель 1700 полетели. Все. Решение вопроса одно. А наблюдая на этот снимок, вообще возникает вопрос, э, почему такая проблема с порядком на остановке, если там он слева киоск, в котором торгует предприниматель. А, да, так мы приглашали представителя. Остановки. Там, там сигареты, там приглашали. Сигареты, да. Не пришел, да? Не пришел представитель. Мы приглашали, есть владельца. Документы да, вообще. Мы приглашали владельца остановки, но да, пришел. Значит, у нас вот эта территория, которая граничит с оптовым рынком, Станово она убирается, убирается вечером и убирается еще утром. Потому что мы проезжаем с полшестого со всего города за, за овощами, и, конечно, после них остается беспорядок. И у нас приходят уборщики, надо 8 часов вот эту территорию все убирать. Это строго подразделение. Который... Директором. что процентов? Мы с выполняем условия договора. Передать другому человеку. правильно сказал, 1700 раз, 1702. Это будет ну и вопрос вот еще можно, Геннадий Предложение по рыбе. Если действительно эта территория закреплена за рынок, ну можно рыбу показать, за, за рынком закреплена, вот, с левой стороны, да, территория? Слева и справа. Да, слева и справа. правой. Да, ну, вот, допустим, если это уже стоит, посмотрите немножко дальше, стоят да. киоски их, да? Но коль это пошло, ты им часово споруда. У них есть, как бы, я, у меня не предложение отдавать это рынку, предложение, э, значит, отдать, э, ну, кому-то из наших есть у нас, дрибнооптовый или еще. Поставить точно такие, разорвать договор с рынком, потому что он не может навести порядок. И э, э, вот будем говорить, не, не строить, продолжение остановки, продолжение остановки. Дайте до идите, конца, идите. это как раз вход. Десант, вот вот на тут и сразу. Цибули и торгуют. Остановку покажи. Цибули. Вот, остановка. А, и да, сразу, а, да. а, а, я понял, я понял. О, сразу а, а, Можно думаете. сделать продление э, как бы, э, комплекса этой остановки. Все это, <свят> все это в 2014 году будет убираться. Ну вот, <свят> тем более, значит, его значит, надо разрывать договора и переносить куда-то. Все в 2014 году будет разрываться после строительства <свят> торгового центра. Все будет разрываться. И Герцена, и набережной Лечки Стрелки. Все будет там убираться. Ну, там житель, да, правда. там получается вот заражение более вот. Да, сюда думаю. уже на выход. Да да, Тримчасово, Тымчасово. Пусть поставят вот такие, хотя бы порядок наведут. Вот поставят вот такие вот. Да, э... да, ничего считают. Ну, убрать, убрать рыбу, да и да, да, да. все. Вон, вон открылся этот, этот магазин. Как сейчас полноты. С нелегальной пристройкой. Вот там хайп рыбу покупается. В магазині там, как вам? Не у нас тоже есть. Демар или как? Я я. Прямо кола. Донмарея. Дон Маре. Сначала пусть беруть пристройку, а потом риба торгують. То рекомендувати. Не рекомендувати. Рекоменду рекоменду риб... А як? А ми можемо я я. вимагати від руководства ринку, припинити торгівлю рибою. За межем рынка. За межем рынка. За межем? Конкретно говоря. Чего она вообще там торгует? Скажи, Доцент, где Петкуйка, крышеватель хрена? Ну понятно. Он уже прошел сегодня, там, пособирал Значит, Михайлович, Я сама многократно выходила туда, на это место. Значит, своя администрация с управлением земельных ресурсов и с архитектурой, это никогда не была территория рынка. Эта территория прилегла, которая им э, обозначена администрацией для уборки. Это закрепленная, так Владимир Владимирович? Это закрепленная территория для уборки, они ее рассматривают уже как место аренды. Там торгуют Байрамов, Роман, э, значит вот этой рыбой постоянно, то есть когда там я туда выходила и все это снимала на аппаратку, он убирал, сейчас вот опять. И когда была территория рынка за забором. Все остальное это их территория, которую они обязаны убирать, а не ставить там коры. То есть стоянки тоже не может там быть, да? Нет. Я... То есть заборчиков этих быть не должно. Потому что ну, люди сразу, вы же понимаете, о чем думают. Если есть заборчик, значит за это изымаются деньги, заборчики кто-то убирает, заборчики кто-то ставит. Но это не нормально где стоит, там стоит контролер нет, который контролирует заезд на сам рынок, на И его обязанность будет контролировать, вот, выехал, скажем, ну, директор, да, выехал. То есть, если он заборчика не поставит, сейчас только шумы кто-то поставит. Не, ну, это То есть, ну, это именно на нашей стояночке, которая 50 квадратов. Ну, вы нашли вашу. вы же не платите аренду за нее. И вообще сейчас парковка без парковочного аппарата запрещена. Как вы ставите там парковку? Определили для себя парковку. Нет, это для нашего. Значит, там нас не Я не знаю, там кто, я... Я, я сейчас приду до вас на рынок, выделю себе территорию и объявлю. Это моя парковка. И заборчик. И заборчик поставлю. Это нормально будет. А это территория города. Это ненормально. Вымалаем. Вымагаем? Вымагаем. Тихо, Вымагаем вид... вид... Архитектура есть? А, есть. Батарейка. Скажите будь ласка, шановна, а что у нас будет после строительства торгового центра с вот этим перехрестем Луговая, набережной речки Стрелки, набережной речки Сумки, Герцена. Вот это сходится тут все. Луговая, набережная речки Стрелки, набережная речки Сумки и Герцена. Что будет? Но, к сожалению нет карты это. Я попросила, мне сегодня до обеда киевляне прислали промежность плана сюда. красных линий. Несите сюда.

Это ничего не значит. Вот мост, правильно? Да. Так вот в этой территории, вот в этой территории, да? Вот здесь вообще ничего не должно быть. Вот здесь станет торговый центр, правильно? Да, и Вегера будет расширять вместе с Галаевым дорогу здесь, угловую, чтобы была парковка вот там, Правильно? Две стороны. А это зеленая зона. Правильно? Ну, остановка транспорта, понятно. Ничего там не должно быть. Ничего. Одна остановка, и все. Вот что я вам тут Кто за? Да. Препонент.